Привет, конфетки, я Амина. И сегодня я решила выпустить такое видео, как оценка семей. Знаю, вы его ждали. Но я не буду оттягивать и начну. Первая семейка — это семья Ярославы. Я ее знаю. Очень красивая семья, просто все идеально. 10 из 10. Продолжим. Вот следующая семейка. Насколько я поняла, этот человек любитель креативности. Я креативность поддерживаю, но здесь она, правда, чуть-чуть зашкаливает. Мне кажется, да, что волосы у девочки классные, но двухцветные я не особо люблю, и рты сейчас у нее такие разнообразные, но это лишь мое мнение, знаете. Повторюсь же, опять-таки, просто мне не особо нравится такой стиль, но цвет волос, глаза, все просто шикарно. Единственное, чуть-чуть подвели рты, так что, наверное, между 7, 8 из 10 просто. Не принимайте мое мнение всерьез, это лишь мое. Вот следующая семейка, она мне нравится, но опять-таки же я скажу то, что тут тоже креативность присутствует, но глазки такие, они очень милые. Если мне не нравится то, что в Water World нельзя поменять цвет этим глазкам, они такие шикарные, такие милые, но, к сожалению, такова реальность. Мое мнение, оценка 9 из 10. Переходим к следующему человеку, отправившему мне семью. Вот тут без комментариев 100 из 10. Мне очень нравится эта семья. Вот я сейчас покажу эту Оску. И это как раз таки та Оска, с которой я хочу полностью покраситься в черный цвет. Но я этого не делаю по одной причине, что я буду очень похожа на точь-точь даже на Сару Эстетик. В общем, эту семью я цену на 10 из 10 просто. Бомба. И мы переходим к следующей семейке. Ну, вот эта вот семья неплохая, мне нравится. Единственное, я поменяла прическу младшей дочки. И, наверное, мне кажется, что они очень все друг на друга похожи. Единственный минус, поэтому я оцениваю на 8 из 10, наверное. Ну, вот тут уже мне отправили Оску, наверное, студентка, мне так кажется. Она очень эстетичная, но мне не очень нравится зад этой прически. Но, опять-таки, повторюсь, это мое мнение. И я ставлю, наверное, тоже 8 из 10. Очень красивая, правда. Единственное, мне кажется, чуть задняя очень. Так, следующая Оска. Тоже классная, но я опять-таки повторюсь, то, что тут тоже креативность зашкаливает, хотя я всегда бываю за нее, но тут ее прям, как сказать, зашквар, за предел. Но, честно, если бы у Оски была прическа все одного цвета, это просто, я не представляю, какая она была бы шикарная. Поэтому я, наверное, поставлю 9 из 10. Следующая семейка, и на таком летнем стиле, что мне нравится. И мне, честно, очень не нравится мама. У нее чуть глаза, вот она реально что не то выпила, как Кара говорила про эти глаза. И пучок, как у лошади, если честно, прости, пожалуйста. И папа глаза еще вот высокомерные, но это уже не мое дело. Поэтому 7 из 10, прости, пожалуйста. А дальше следующая семейка. А вот эта семья, кстати, мне очень даже нравится. Мне нечего сказать, 10 из 10, просто шикарная. Все, что сегодня сказала, это мое мнение, не обижайтесь, пожалуйста. Я правда очень не хочу кого-либо обидеть. Вроде бы всех добавила. Простите, искренне прошу вас извинения, если я кого-то забыла. Вроде бы всех скрин я делала. Спасибо всем огромное за просмотр. Спасибо огромное каждому за вашу поддержку. Ну и я, наверное, буду заканчивать это видео. Всем спасибо огромное за просмотр. Всем удачи, хорошего настроения, удачных, хороших каникул. И всем пока. Стоп. Прошу поставить лайк на это видео, так стараюсь. В последнее время вообще лайков актива нет. Очень мало просмотров, хотя на видео было очень много времени. Пожалуйста, поймите, относитесь с пониманием и поставьте лайк. Для меня это очень важно, мне бывает очень-очень приятно. Ну и спасибо. Прощаюсь с вами еще раз. Пока.